ребят, я был прав насчет Тель-Авива, насчет тель-авивцев. Пишите, оставляйте свои комментарии, мне всегда будет приятно. Кто просто смотрит твои видео, мне тоже очень приятно. Просто вот тут я поставлю точку в моем рассказе о Тель-Авиве. Делайте выводы. Еще раз гляньте на лица счастливых израильтян. Я всегда говорю, я не делаю рекламу. Я не продаю путевки. Я не продаю здесь квартиры. Ничего не продаю. Просто показываю жизнь, как живут простые люди. В буквальном смысле слова на грани старых Яфов и нового Тель-Авива. Я с вами попрощаюсь. Тель-Авиву десятка плюс. Жителям Тель-Авива десятка плюс. Самоуправление Тель-Авива десятка плюс. Все, ребята, я вас всех люблю. Хороших выходных. Пока-пока.